Глава 4. Провидец. Провидец в последнее время редко выступал с публичными представлениями, хотя считал важным показать существование столь редкого дара, которым он имел счастье или несчастье, тут мнения расходятся, обладать. Еще в детстве он знал, что чувствует мысли людей, видит скрытое от других глаз, может определять, правда, для этого требовались особые усилия, будущее и прошлое, мысленно влиять на поведение людей и не только поддающихся гипнозу. Путешествуя по всему миру, он знакомился с людьми, обладающими паранормальными способностями, перенимал их опыт, отточил свое искусство до совершенства и зарабатывал на своем даре. Выступал в шоу-программах, давал советы бизнесменам, помогал политикам. Ходили слухи, что он играл в лотерею через подставных лиц, но не было известно, доставался ли ему главный приз. Он не считал себя целителем, однако умел гасить боль и снимать симптомы болезни. Помогал при различных заболеваниях нервной системы, проводил мобилизацию организма, чтобы впоследствии энергетически настроенная иммунная система сама находила и исправляла собственный сбой. Перед решением сложного вопроса провидец сидел в полном одиночестве, почти ничего не ел и, сосредотачиваясь над заданием, становился как вибрирующая струна, весь на нервах, готовый ринуться в бой, ни на мгновение не сомневаясь в успехе. На сцене, как правило, проводил сеансы гипноза, смущая зрителей. Казалось, ему доставляло удовольствие вводить в состояние беспомощности уважаемых людей, политиков, военных или бизнесменов, и с особым энтузиазмом тех, кто снисходительно смотрел на него. Такие люди вызывали у него сильнейшее раздражение. Однажды провидец на своем юбилейном представлении попросил подняться на сцену солидного человека в дорогом костюме из первых престижных рядов. Этот зритель смотрел с презрением и усмешкой на внешний непрезентабельный вид провидца. Небольшой рост, суетные нервные движения, почти всегда наморщенный лоб, хромота, старомодные очки. Человек из первых рядов на свою беду фамильярно бросил: «Ну давай, поглядим на твои трюки». Глаза провидца, прожигающие насквозь, блеснули гневом. Больше всего он не терпел, когда кто-то считал его манипулятором, фокусником и не верил в его способности. Этого он никому не прощал. Директор зала, стоявший возле сцены, прекрасно знал, на что способен разгневанный провидец, и в буквальном смысле схватился за голову. Солидным зрителем был окружной прокурор, слывший человеком жестоким, гордым и влиятельным. Без сомнения, провидец его узнал. Он, как удав, немигающим, парализующим взглядом посмотрел на прокурора и раздавил его волю. Гипнотизер вначале представил небольшую дворовую собачку. Фиксируя картинку, передал этот образ прокурору, переместив как будто курсором компьютерной мышки изображение пса в его сознание и твердо, отчетливо произнес: «Ты — это собака». Взгляд прокурора потерял осмысленность, остекленел. Солидный человек обмяк, осунулся, неуклюже опустился на колени, присел на четвереньки и начал что-то обнюхивать. Его жена от изумления открыла рот, впилась в сцену расширенными от ужаса глазами. Провидец достал из кармана ручку, бросил ее на несколько метров, приказал взять и принести мне. Прокурор даже в молодости, когда служил в армии на курсах молодого бойца, не выполнял приказа командиров с такой резвостью, как это повеление. На четвереньках, опираясь на колени и ладони, подбежал к брошенной на пол ручке, аккуратно взял ее зубами и таким же манером принес провидцу. «Молодец, песик. Хорошая собачка». Он вытащил ручку из прокурорского рта, брезгливо вытер ее своим платком и ласково потрепал новоявленного пса по загривку. Никогда в жизни прокурор не чувствовал себя таким счастливым, как в этот момент.
Глаза его сияли, он даже попытался лизнуть руку провидца, но тот вовремя отдернул ее. Жена прокурора бросилась к сцене. «Прекратите немедленно!» — вскричала она. «Я прошу вас, что вы делаете?» «Женщина!» — провидец устало поглядел на нее. «Это урок для вашего мужа». Представление вышло в прямом эфире, и вся страна покатывалась со смеху над уважаемым человеком в образе собаки. Прокурор не помнил ничего, но видел запись своего позора и не смог этого вынести. Особенно тяжело было после того, как его заявление в суд о попрании чести и достоинства вообще не стали рассматривать. У него было немало врагов, да и судиться с провидцем или мстить ему никто не решился. Прокурор был бит картой, замкнулся в себе, ушел в отставку. Его детей дразнили в школе, просили полаять. На жену насмешливо или сочувственно смотрели, что доставляло гордой женщине немало страданий. Вскоре бывший прокурор застрелился в своем кабинете. Вдова, оплакав покойного мужа, пришла к провидцу, и тот без колебаний принял ее. Она быстро подскочила к хозяину дома, сжимая кулачки, но не посмела ударить своего врага. «Вы убили моего мужа, сломали жизнь всей семье. Он не верил в вашу силу, ну и что? Вы растоптали его, пострадал не только он, но и дети, оставшиеся без хорошего, заботливого отца, кормильца. Бог дал вам силу, чтобы вы вымещали свои телесные комплексы на успешных и красивых людях? Нет, вы не от Бога. Правильно говорят священники, что вы демон, злобный колдун. По какому праву вы разрушили наш мир? О, если бы я могла вас уничтожить!» «Слишком большая очередь желающих. Боюсь вам долго ждать», — равнодушно сказал провидец. «Вам нужна причина, или вы хотели излить свою боль?» «Причина? Может ли быть причина?» — возмутилась вдова. «Причина есть всегда. Только мы не всегда ее видим. Но вы пришли для того, чтобы узнать не причину произошедшего, а как дальше сложится ваша жизнь. Смерть мужа — повод, чтобы попасть ко мне. Ваш супруг был хорошим отцом, но верным мужем никогда не был. Не надо поднимать бровки, не надо со мной играть. Вы, наверное, слышали о множестве сломанных судеб, о людях, которых ваш муж отправил за решетку. И не говорите, что все они преступники. Там были и вовсе невиновные. Ваш муж выносил суровые приговоры, несоразмерно большие, чем сами проступки. Вот один из последних. Молодой человек, залезший по глупости в дом к одному политику, укравший немного бумаги в виде денежных знаков и пару золотых побрякушек, получает 8 лет тюрьмы. 8 лет! Провидец блеснул глазами, помолчал немного, успокоившись, продолжил. Ваш муж, блестящий оратор, убедительно объяснил судьям, какую угрозу обществу наносят квартирные кражи. И они, не раздумывая, осудили его. 8 лет мук и пятно на всю его недолгую жизнь, и лишь из-за того, чтобы угодить обворованному политику, с которым прокурор играл в гольф. А у парня больная мать и 2 сестренки, которым нужно помогать. Я был у них дома. И им помог я, злобный колдун. В доме почти не было еды, но мать со слезами на глазах просила меня попить чаю с черствым хлебом. Целовала мне руки, умоляя помочь бедному сыну. Она мне показала его великолепные рисунки, детские трогательные рассказы, которые писал этот талантливый мальчик. И я знал, каждое слово матери — правда. Ваш муж искалечил всю семью, но я исправлю несправедливость и добьюсь его освобождения. Так что, не наказывать преступников? Искренне удивилась гостья. Все преступили, если не ваши законы, то законы справедливости. Большинство преступлений недостойны тюрьмы.
Не надо создавать условий для преступлений. Вникните в суть дела. Помилосердствуйте. Ваш муж делал карьеру на преступниках, у которых не было денег на адвоката. Но я не убивал его. Вы могли уехать из страны. Да и здесь вам ничего не угрожало. Провидец нервно зашагал по комнате, появилось чувство нарастающей опасности. «А позор!» — голос женщины звучал совсем тихо. «С этим можно жить. Кто высоко не поднимается, не падает больно». Он вспомнил старую пословицу. «А мои дети?» — задала вдова важный для себя вопрос. Провидец задумался и через минуту ответил. «Ничего плохого я не вижу. Вы не будете одна, не бойтесь. В следующем месяце вы встретите симпатичного человека и в его объятиях забудете о своей ненависти. И, не высказывая этого вслух, вспомните обо мне с благодарностью». «Мне предстоит дать интервью ведущим газетам и телевидению», — сказала она робко, желая узнать его мнение. «Говорите, что хотите, я прошу, не бойтесь. Только не смейте оскорблять мое дарование. Не вам об этом судить. Всего доброго». И провидец учтивым жестом указал ей на дверь. Стынет лед на губах, смотрит сквозь меня судьба. И вперед дороги нет, нет назад пути. Я один навсегда, так жесток небесный дар. Жизнь забыла, смерть не ждет у своей черты. Читал по картам снов, и на грязных площадях я взывал к толпе.
Смотрит сквозь меня судьба. Жизнь забыла, смерть не ждет у своей